Меня, я за тобой побежал. Ходи, ходи. А теперь побежал. А, блядь, я тебя снимал, сорян. Ради искусства, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорош. Да. Ложусь? Еще раз. Какие бы аккорды ни зажал, один и тот же звук. Я не тянись, на тепловизор, в тебя летит сюрикен. Мало того, что ты спишь, как вообще, у меня встреча. Вообще? А, вообще? Да, ложись, пошли. Увидим. Я все порчу, все небезопасные, неаккуратные. Я говорю не то, подожди, я слова забираю обратно. Вещи внезапно стали такими хрупкими, не отвлекая думаю над поступками. Нет, у меня иммунитет, на мне броня. Нет, у меня иммунитет, я неуязвим, и сон не видим. Нет, у меня иммунитет, безумие, это не Ты до земли почти дотягиваешься, блядь. Нормально? просто. Так, снимаем фильм. Сцена 1, дубль 1. Ты будешь за камеру держать? Ой, ю. Окно не закрыл. Сергей. Сейчас мы будем снимать фильм. Я готовился к этой сцене. 19 лет. Ложись. Вы меня вешали. Ладно, давай. По-быстрому. Ну ладно, давай.